Не ветер бушует над бором, не с гор побежали ручьи. Мороз воевод за дозором обходит владения свои. Глядит, хорошо ли месили, лесные тропы занесли. И нет ли где трещины, щели, и нет ли где голой земли. Пушистый ли сосен вершина, красив ли узор на дубах, и крепко ли скованы льдины в великих и малых водах. Идет по деревьям, шагает, трещит по замерзлой воде, и яркое солнце играет в косматой его бороде. Забравшись на сосну большую, по ветрышкам палец бьет, и сам про себя удалую хвастливую песню поет. Метели, снега и туманы, покорны морозу всегда. Пойду на моря, океаны, построю дворцы изо льда. Задумаю, реки большие, надолго упряжи под гнет. Построю мосты ледяные, каких не построит народ. Где быстрые и шумные воды недавно свободно текли. Сегодня прошли пешеходы, а воду с товаром прошли. Богат я, казны не считая, а все не скудеет добром. Я царство свое убирая в алмазы, жемчуг, серебро.